Всем привет, дорогие друзья, с вами Марс. Сегодня мы начинаем прохождение нового квестового мода к Скайриму под названием Инферно Мулагабала. Мне его посоветовал подписчик. Серега, привет тебе, спасибо. Нет, мне не слабо его пройти. Я почитал рецензии, написано, что довольно сложный и довольно большой квест. Ну, если я справился с Андедом, то я думаю, это будет легкой прогулкой в парке. Мы отправимся в Инферно Мулагабала, то есть в измерение Дейдрического принца разрушения, который убивается раздором, насколько я помню, который является покровителем нежити, всяких там вампиров и прочих тварей. Ну ладно, давайте приступим. Мы находимся около Талморского посольства. После того, как вы установите, собственно, сам мод, у вас появится вот такой вот древний доидрический проход. Собственно, у мода есть русские субтитры, поэтому, ну, все должно быть нормально. Эк. Ага, ясно, анимация сломалась. Ну, нормально. Все хорошо. Не обращайте внимания, Скайрим иногда ломается. Вот, будем считать, что я его убил, да? Привет. Greetings, stranger. Кто ты? Что это за место? I am Virilia, and this is an altar to Mulagbal. This portal leads to a forgotten realm of Mulagbal, a realm of unimaginable horrors. You should fear it if you are wise. Ого, я должен бояться? Ладно, мне уже доводилось познакомиться с Мулагбалом. Then you may have an inkling of what lies beyond. Ну, типа того, возьми меня туда. If you wish to enter, I can open the way, but the living are not often welcome in the land of the dead. Не парься, я справлюсь. You do not truly know fear. In the land of the dead, you will come to know it anew. Follow me, Dragonborn. Это путешествие сравнивали с путешествием Данте. Ну, если вы, конечно, помните. Божественную комедию. Девять кругов ада. И все в таком духе. Ну, поехали. Лимф. The last mortal to enter alive left these relics scattered through the realm. They may be of some interest to you. When you are ready, we can speak to Charon for passage across the water. Твоя броня мне знакома, особенно на плечнике. Золотого дракона, да? Из второго ведьмака. I came through the portal, unsure of where it would lead. At first glance, it didn't seem better or worse than other realms I've visited. Until the feeling settled in. This was a land of the dead. The eerie silence chilled me at the core. My guide has taken corporeal form now. In this land, the dead can appear as though alive. The water is still and lifeless, with the consistency of blood. My guide barters with the ferryman for passage to the larger island, a broken castle looming in the distance. I feel that maybe this realm is different than the others I have entered. Пока что очень похоже на Каирн. Mortals are not welcome, Virilia. You know this. Старый знакомый. You've taken one across before, remember? Then surely you remember what happened. The realms need purging, Charon. Very well. Let it be known that I let you aboard. Under protest, the boat will move as soon as you board. Virilia and I will meet you on the other side. Try not to die. The waters are deadly to mortals. Ясно. Ну что же.
Да начнется мое путешествие. Давайте-ка сразу квест поставим. О, ват. Нормальное начало. Что ж, я на борту. Ой, он и правда движется. Рабочий корабль в Скариме, вы прикиньте. Я такого еще не видел. Круто. Мне нравится. Пускай он, ну, не очень плавно это все делает, но... Но он плывет. Это... Мне нравится. Так, выпусти меня. Не хочу поломаться. Я думаю, в воду не стоит заходить, это пагубно. Нужно что-то? Did you think this champion will be as strong as the other? Something tells me yes. Good luck then. We'll talk again if this champion of yours makes it through one of the circles. Charon. What? We need a soul to open the gate. And in return, I won't tear this little kingdom of yours in half. Very well then. Договорились, типа, да? Is there? What can I do for you? Ну, расскажи мне, что это за место? This circle is a central hub of this realm. Here, souls are processed and sent into other hells, the other circles. Charon is in charge of most of it. Ну что ты мне можешь рассказать о душах и этих вратах? Any still functioning gates can take you to a different circle of this place, the Inferno. The dead do not need them, as their souls are ferried by other means and locked to their circles. Some, like Charon and I, can travel freely, but the living require these portals. Each gate can be powered by a greater soul, which you can acquire by defeating the leader of each circle. Тогда дай мне такую душу. Very well, here it is. I'll accompany you. Активируйте врата. Ну, квестов у меня вроде нету. То есть не указывает, куда идти мне и что делать. Это не так уж и плохо. Я так понял, Молок Бал это местный дьявол. Ну, по крайней мере, его тут таким сделали. Ух, парень. Все плохо, да? I don't know what I expected, but it wasn't this. If this is hell, it doesn't seem very hellish. The undead working, selling wares, trading souls as currency for goods. I suppose it bears to reason the lives of the dead would have similarities to our living ones. My guide has given me a soul in order to open the gates to the other realms. Logic dictates I turn back, but curiosity has always paid no heed to my better senses. I move on. Да, любопытство никогда не было хорошей чертой. То есть, подожди, вот эти врата, что ли? А ну-ка, сейф. Не, врата, это самая вода перестала булькать. Лип. Ну что ж, полетели. А, мы вернулись просто на ту самую пристань. То есть нам нужно искать вот те, идти, по идее, к тем вратам. Хорошо, пойдем тогда. Выкладывай. Выкладывай. Не буду. Только пришел и уже гопники доебались, но. Эти врата не активны. Ну конечно. Давай, отворяй калитку. Сейф.
круг алчности. Вау. The circle of greed. By the divines, I hated it here. A special kind of hell for greedy bastards to lust after great riches for all of eternity. You're not one of them, are you? All I'm saying is, if you're fond of your gold, let it go. То есть, ты мне предлагаешь... Почему я? Кто ты? Ясно, понятно. По идее, отсюда как-то можно выбраться. У меня ж золото-то забрали. Надо поспать. Просыпайтесь, ребята. А что ты там пялишься? Вот, возьми немножко золота, тебе пригодится. Finally. Now get lost. Так и думал. Да сейчас. Какая из этих дверей выведет меня отсюда? Oh my. Such treasured information comes at a price. Сколько? A thousand gold pieces is all. Хорошо, держи. Splendid. The door you seek is the one in the corner. В углу. Одна в углу. Ты издеваешься, тварь. Одна в углу. Отпусти меня. Не буду я брать этого. Платный вход? Давай посмотрим. Я думаю, они все платные. Да, согласен. Они, скорее всего, все платные. Но я не возьму ни копейки. Платный вход, так дай дорогу. Я уже начинаю теряться, кстати. Но все еще нет. Одна в углу. Одна в углу. Почему она остановилась здесь? Надо поспать. Но я вижу только вот одна в углу. Ну, не знаю. Тут везде по два человека. Но тут... Тут женщина. И там женщина. Но тут... Блять, ну тут лежит золото. Мать вашу. Ладно, сейф. Погнали. Я думаю, правильных дверей тут нет. Просто нет. Yes? Выпусти меня, а? Что происходит? Yes, champion. Кто ты? Почему я? Я не буду собирать этого дерьма. Сокровища. I'm still following you, champion. Оно двигается. Оно двигается. Надо какую-то магию разрушения применить. Эта мразь вроде двигается. Нет, не обморожение, конечно.
Ну вот, ледяной шип. Ему насрать. What? Это не так работает. Но собирать я это явно не буду. Черт, чё ж вы хотите-то, черти? Ау. Вот. Наконец-то. Может, мне нужно просто их всех победить. Но выхода тут нет. Это однозначно. Тут надо что-то делать. Ужасное место. Ненавижу Лимб. Заставляет. Но это единственный выход, который я вижу. Поэтому придется драться. Мочи его. Вот так вот, значит, да? Давайте попробуем. Где я? Пообщаться. Пожалуйста, хватит. Ясно, понятно. Что? Не угадал. Может, этот? Я понял. Мне кажется, я понял. Нужно освободить людей от этого дерьма. Неправильно. О, угадал. Это просто метод научного тыка. Я не знаю, что я сделаю, но денег у меня пока поубавилось. И как мне выйти отсюда? Just find the coin. Oh, and don't fall. Там было не попадись, а не упади. And don't fall. Вот ту монету, что ли? Пёс. Ладно, сейф. Сука. Обожаю прыжковые упражнения, бля. Бля. Мразь ты хуёвая. За каждый раз он... Ладно. Они забирают у меня деньги. Тогда будем сейваться.
Просто я не помню, на какую я прыгнул. Вот на эту, по-моему, да? Почему я? Хер тебя знает, чувак. Я бы стал прыгать туда, потому что мне надо пройти туда. Ну, понятно. Блять, я умер. Но с другой стороны, это неплохо. Я прыгнул туда и упал. Может, как-то проверять это можно? Не только при касании. Соответственно, методом проб и ошибок. Другого выхода я почему-то, ну, не вижу. Ладно, я прыгнул туда, теперь давайте прыгать сюда. Сейф. Пропало. Замечательно. Вы что, издеваетесь? То есть это так и было задумано? О, да их так не убить. И вот тут начинаются для меня большие проблемы, потому что у меня нет дальнобойного оружия. Что? Их стрелы меня не убивают, они меня деньги забирают, суки. Что с вами делать? Ладно, сейчас подумаю. Ладно. Было принято волевое решение загрузиться. Помнится мне, я прыгал сюда. Или нет? Ладно, давайте сначала направо, потом налево. Хлоп. Работает. Хорошо. Туда прыгать плохая идея. А сюда? Мне надо пройти, по идее, по этому пути. Ну тогда давай это попробуем, чё? Надо добраться вот до того пути. А это единственный способ. Может, ты мне что скажешь? Но ты мне ничего не скажешь. Ты не должна этого делать. Понятно, опять вы. Хорошо. У вас было украдено золото, да похер. Ты думаешь, это проблема, что ли? Золото — это понты. Блин. Там вообще какая-то отдельная дорога. Постой. Так что, их несколько? Одна там, одна здесь. Какого хуя тут происходит? Ну, я вот вижу, вот как-то вот, вот там вот. Но это вообще какая-то боковая линия тогда получается. Мне кажется, вся эта комната — это одна сплошная иллюзия. Дерьмовая, дерьмовая иллюзия. И вот это, по идее, путь к монете. К одной из них.
Но я не уверен, почему можно прыгать, а почему нет. Ну, раз ты тут стоишь... Значит, все в порядке. Неплохой, кстати, эффект. Вот, когда вы бегаете здесь... А вот эта монетка совсем рядом. И такой, блядь, как же ж она близко. А правильный путь-то вот. И по нему надо идти долго. Разработчики, вы просто боги. Просто чертовы боги. Ладно. Пойдем. Ой, это паршиво. А, мразь. Ой, я упал. Лучше я загружусь. Сволочь. Слышь, я придумал. Сейчас я тебя накажу по-другому. Так, сколько у меня есть времени? Раз, два, три. 3 секунды где-то. Ай, блядь. Ладно, понял. Загружаемся. Так. Не то. Безжалостная сила. Сейф. Еще раз. У меня есть где-то 3 секунды. Какой же ты... Не очень-то, а? Ладно, вроде этот этап мы прошли. Опять. Оно через одну пропадает, да? Угу. Давай-ка это. Уходи. Сейф. Недурно. Еще раз. Ты издеваешься, да? Это неправильная монета. Ладно.
Мы справимся. Скорим, я тебя уже побеждал. Я сделаю это еще раз. А вот дальше куда? Сюда, наверное. Сейф. Это место, оно отвратительно. Так, чтобы попасть туда, мне надо пройти. Ага, то есть тут еще это и не один путь. Есть еще эта монета, есть еще та монета. Заебись. Заебись. Я не вижу, хватит ли мне там длины прыжка, чтобы перепрыгнуть. Давайте попробуем. Нет, не хватит. Это надо заходить где-то аж с той стороны. Где-то как-то аж отсюда туда. Я знал, я не знаю, почему я прыгнул. Сука, это непросто. Зачем я сохранился еще раз? Неважно. Вот эти вот две, они 100% пропадут. Ну, вот это вот-то точно. Это уже проверено. Тогда давай проверим эту. Хорошо. До той мне не допрыгнуть. Замечательно. Ты бы еще поближе подошел. Ой. Прыжок не сработал, пардон. Чё я сделал, блядь? Идиот. Ладно. Не страшно. Я-то помню, чё я делаю, вроде бы. Чтобы мне эти духи не мешали. Да пошел ты, Ванус. Слышь, а если у меня не будет золота вообще, это чё? Блин, у меня уже 11 тысяч, они у меня много украли. Ладно, пофигу. На это и расчет. Я не буду жадным. Мне плевать на золото, всего лишь металл. Это всего лишь металл. Неправильно. Предсказуемо. Открывай сраную калитку. Так, тут больше нет. Внизу, надеюсь, этих монет нет. Ну, хотелось бы верить, что их там нет.
Ну, по-хорошему, сейчас будет самое правильное, это тупо упасть. Но если я тупо упаду... Если я тупо упаду, то, соответственно... У меня заберутся деньги, а у меня их и так немного. Да-да, это тот, который не алочный. Угу. Сука. Это действительно круг ада. Без сомнения, тут страдают души. Это по-любому падет. Не помню, это, по-моему, нет. Это, по-моему, нормальное. А это? Да, норм. Хорошо, хорошо. Хорошо. Так, где я побывал? Там побывал. Там я был? Черт, не помню. Если эти монеты спавнятся, это же вообще будет прелесть. А тут еще сверху что-то есть. Но пути наверх я не вижу, то есть как бы лестницы, да? Давайте попробуем спуститься, может быть. Ну, в любом случае, я засейвился. Ой, блядь. Блядь! Ясно. Ясно. 1200 монет удалено. Ну, я засейвился, поэтому это не проблема. Но... Да жив. То есть, все равно, да? Ну, ладно, чё. Не провалилась. Я думал, она провалится, кстати. Ладно. Сейф. Если будет мало денег, то консоль мне в помощь, я думаю. Блять. Понятно. Загрузить. Я ненавижу прыжковые упражнения, но так... Для тех, кто еще не понял. Я не отдам тебе свои деньги, мразь. Тут бы мне, кстати, пригодились крылья. Ну да ладно, сейф. Пошел ты нахер. Хорошо. Сейф. Хорошо, не пропадет. И это не должна пропасть. Хорошо. Дальше. Ну давай попробуем. Я думаю, она тоже не верна, но в любом случае я должен. Я не вижу других монет. Надо идти в обход. Жопой чувствую, надо идти в обход. Пошел ты в жопу. То есть, вы серьезно, да? Круг алчности. Замечательное место. Просто превосходное.
Дорогие друзья, на этом я, пожалуй, завершу первую серию моего прохождения Инферно Молога Бала, Врат Круга Алчности. Это замечательное место, полное головоломок. И если так вдуматься, то очень много параллелей с книгой Данте Алигьери «Божественная комедия». Ладно, дорогие друзья, всем спасибо за просмотр. С вами был Марс. До новых видео. Всем пока. Увидимся в аду.